вечер, хорошие мои девочки и мальчики. Я надеюсь, что вы уже готовы послушать сказку на ночь. Тогда я начинаю. И сегодня прочту вам сказку, которая называется «Лисичка со скалочкой». Шла лисичка по дорожке, нашла скалочку, подняла и пошла дальше. Пришла в деревню и стучится в избу. Стук-стук-стук. «Кто там?» «Я, лисичка-сестричка, пустите переночевать. У нас и без тебя тесно». «Да я не потесню вас, сама лягу на лавочку, хвостик под лавочку, скалочку под печку». Ее пустили. Вот она легла сама на лавочку, хвостик под лавочку, скалочку под печку. Рано утром лисичка встала, сожгла свою скалочку, а потом и спрашивает: «А где же моя скалочка? Давайте мне за нее курочку». Мужик делать нечего, отдал ей за скалочку курочку. Взяла лисичка курочку, идет да поет. Шла лисичка по дорожке, нашла скалочку, за скалочку взяла курочку. Пришла она в другую деревню. Стук-стук-стук. «Кто там?» «Я, лисичка-сестричка, пустите переночевать». «У нас и без тебя тесно». «Да я не потесню вас, сама лягу на лавочку, хвостик под лавочку, курочку на печку». Ее пустили. Лисичка легла сама на лавочку, хвостик под лавочку, а курочку под печку. Рано утром лисичка потихоньку встала, схватила курочку, съела, а после и говорит: «Где же моя курочка? Давайте мне за курочку гусочку». Ничего не поделаешь, пришлось хозяину отдать ей за курочку гусочку. Взяла лисичка гусочку, идет да поет. Шла лисичка по дорожке, нашла скалочку, за скалочку взяла курочку, а за курочку взяла гусочку. Пришла она под вечер в третью деревню. Стук-стук-стук. «Кто там?» «Я, лисичка-сестричка, пустите переночевать». «У нас и без тебя тесно». «Да я не потесню вас, сама лягу на лавочку, хвостик под лавочку, гусочку под печку». Ее пустили. Лисичка легла сама на лавочку, хвостик под лавочку, гусочку под печку. Утром чуть свет, лисичка вскочила, схватила гусочку, съела, да и говорит: «А где же моя гусочка? Дайте мне за нее девочку». А мужику девочку жалко отдавать. Посадил он в мешок большую собаку и отдал лисе. «Бери, лиса, девочку». Вот лиса взяла мешок, вышла на дорогу и говорит: «Девочка, пой песни». А собака в мешке как зарычит. Лиса испугалась, бросила мешок, да бежать. Тут собака выскочила из мешка, да за ней. Лиса от собаки бежала-бежала, да под пенек в нору юркнула. Сидит там и говорит: «Ушки мои, ушки, что вы делали?» «Мы все слышали». «А вы, ножки, что делали?» «Мы все бежали». «А вы, глазки?» «Мы все глядели». «А ты, хвост, а я все тебе мешал бежать». «А ты все мешал? Ну постой же, я тебе задам!» И высунула хвост из норы. «Ешь, собака, хвост!» Тут собака ухватилась за лисий хвост, вытащила лисицу из норы и давай ее трепать. Вот такая сказка, дорогие мои девочки и мальчики. А сейчас посмотрите мультик и спать. А завтра увидимся снова. И я прочту вам сказку на ночь. До свидания, до завтра.